Сегодня работа немного... Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Какого черта? Давай, давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь.
Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи. Нужно поскорее найти выход. Твою же... Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Толпанный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был?
Я закрыл дверь! Нет. Что за шум? Толпаный компрессор. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Твою же. Что за черт? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно.
Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда.